Никто не защищен от непредвиденных обстоятельств. Потеря работы, несчастный случай, поломка крупной бытовой техники. Чтобы они не застали вас врасплох, задумайтесь о запасе денежных средств на непредвиденные расходы, финансовой подушки безопасности. Именно ее отсутствие в момент возникновения сложной ситуации чаще всего толкает нас необдуманно оформлять кредиты и брать деньги в долг. Рекомендованный размер финансовой подушки – это совокупный объем трат на срок 3-6 месяцев. Это позволит более-менее безболезненно пережить любой финансовый форс-мажор и придаст чувство уверенности в завтрашнем дне. Стоит отметить, что у каждого может быть своя сумма, которая позволяет чувствовать себя комфортно. У кого-то больше, у кого-то меньше. Откладывайте 5-10% от регулярных доходов заработной платы, плюс 50% от дополнительных доходов, например, от премии или денежного подарка на день рождения. Советую также настроить онлайн-банк так, чтобы с каждого поступления 10% уходило на резервный счет. Так сформировать привычку копить будет проще. Финансовая подушка всегда должна быть под рукой. Исходя из этого, оптимальным инструментом для ее хранения является накопительный счет. По сути, это аналог вклада, но при этом пополнять его или снимать деньги можно в любой момент, без потери процентов. Процентные ставки по накопительным счетам в некоторых случаях сейчас даже привлекательнее, чем по вкладам. При этом стоит учитывать, что ставка может поменяться в зависимости от ситуации на рынке, как в большую, так и в меньшую сторону. Минимальная сумма взноса на накопительные счета не ограничена, а это значит, финансовую подушку можно будет формировать постепенно, не переживая о сохранности денежных средств.